Вас приветствует сеть печных магазинов «Прокамины». Меня зовут Владислав. Сегодня мы находимся в поселке Первомайска в одном из наших розничных магазинов. И мы бы хотели вас познакомить с печью Матис от производителя Fireway. Печь Матис в 2023 году претерпела ряд изменений. Раньше печь выглядела так. В основном изменения коснулись лицевой стороны отопительного прибора. Подача воздуха на стекло сверху переехала за дверцу. Диагональ стекла на лицевой стороне стала 50 см, ограничитель для дров стал более привлекательный и чуть повыше, и подача воздуха с дверцы переехала в нижнюю часть топки и подает теперь воздух на стекло снизу, этим рычагом.